Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить все, что даст мне сей день. Господи, дай мне вполне предаться воле Твоей святой. Господи, на всякий час сего дня во всем наставь и поддержи меня. Господи, открой мне волю Твою для меня и окружающих меня. Господи, какие бы я ни получил известия в течение дня, дай мне принять их спокойной душой и твердым убеждением, что на все святая воля Твоя. Господи великий, милосердный, во всех моих делах и словах руководи моими мыслями и чувствами, во всех непредвиденных обстоятельствах не дай мне забыть, что все ниспослано Тобой. Господи, дай мне разумно действовать с каждым из ближних моих, никого не огорчая и никого не смущая. Господи, дай мне силу перенести утомление сего дня и все события в течение его, руководи моей волей и научи молиться и любить всех нелицемерно. Аминь. О Пресвятая Владычица моя, Дева Богородица Дигитрия, покровительница и упование спасения моего, се в путь мне предлежащий, ныне хочу отлучитеся и на время се вручаю Тебе, премилосердной Матери моей, душу и тело мое, вся умная моя и вещественная силы, всего себе вверяя в крепкое Твое смотрение и всесильную Твою помощь. О благая спутница и защитница моя, усердно молю Тебя, да не ползак путь мой сей будет, руководствуй меня на нем и направи его, всесвятая Одигитрия, яко же самовеси, ко славе Сына Твоего Господа моего Иисуса Христа, будем и во всем помощнице, наипаче же всем дальнем и многотрудном путешествии, соблюди меня под державным покровом Твоим, от всяких находящих бед и скорбей, от враг видимых и невидимых, и моли о мне, Госпожи моя, Сына Твоего Христа Бога нашего, да послед в помощь мне ангела своего мирно, верно наставника и хранителя, да як уже древле даровал еси рабу своему, то вии Рафаила, на всяком месте и во всякое время хранившее его в пути от всякого зла, така и мой путь, благополучно управив и сохранив меня небесную силою, здраво да возвратит меня мирно и всецело к жилищу моему во славу имени своего святаго, славяща и благословяща его во все дни живота моего, и Тебе величающая ныне и присно и во веки веков. Аминь.